выслушивается... При аускультации сердца в норме выслушивается два тона. Акустически первый тон продолжительнее и ниже второго. Первый тон громче выслушивается на верхушке, а второй тон на основании сердца. Прослушайте запись нормальных тонов сердца. На верхушке. На аорте. На легочной артерии. На трехстворке. В точке Боткина. Ослабление первого тона на верхушке наблюдается при недостаточности митрального клапана, при недостаточности аортальных клапанов, а также при острых и хронических поражениях миокарда. Прослушайте ослабление первого тона, систолический и диастолический шум на верхушке у больного с митрально-аортальным пороком. Следующая запись произведена у больного с митральным стенозом. На верхушке определяется усиленный, так называемый хлопающий первый тон. Первый тон. Первый тон. Первый тон. Первый тон. Первый тон. Прослушайте ослабление второго тона над аортой при комбинированном аортальном пороке. В данном случае также выслушивается систолический и диастолический шумы. Усиление или акцент второго тона над аортой наблюдается при гипертонической болезни.